Любопытный факт. 93 год, 27 июля. Кубинский легкоатлет Хавьер Сотомайор устанавливает мировой рекорд по прыжкам в высоту, преодолев отметку в 2 метра 45 сантиметров. И этот рекорд до сих пор никто не побил. А сегодня мы расскажем о новой чугунной печи Goodwin от бренда Greo, которая, на наш взгляд, устанавливает новую планку в чугунных печах. Безупречное литье, двойные стенки и волшебное горение. Обо всем этом подробнее в нашем ролике. Погнали! Два слова о новом бренде. Бренд Greo – это собственная торговая марка компании «Народный камин», в которой мы попытались кристаллизовать весь тот богатый опыт работы на печном рынке, который мы накопили за 20 лет. За эти годы через нашу компанию прошло большое количество покупателей с их запросами, потребностями и мечтами. И мы поняли, что хороший продукт – это тот продукт, где даже каждое мельчайшее техническое решение хорошо продумано. И совокупно мы получаем такой прибор, который не просто несет в себе утилитарную функцию отопить, но и доставляет удовольствие на каждом этапе взаимодействия с ним. От продуманной упаковки до мелкой детали крепления стекла к рамке дверцы. Именно такую философию мы заложили в бренд Greo и назвали это «Забота в деталях». И гость сегодняшнего нашего видеообзора – это печь Goodwin, которая полностью соответствует этой философии. Печь изготовлена в Китае. В 2023 году мы с коллегами посетили всемирную выставку в городе Гуанчжоу, которая проходит 2 раза в год и показывает все непродовольственные товары, которые экспортирует Китай по всему миру. И мы воочию убедились и пощупали, что же такое фабричное качество китайских производителей, которые на сегодняшний момент не уступают по качеству ведущим западным производителям, но более доступны по цене. Мощность печи 10 киловатт. И чтобы понять, сколько же квадратных метров отопит эта печь, воспользуемся стандартной формулой, где 1 киловатт отапливает примерно 20 кубических метров. Нехитрым способом понимаем, что эта печка может отопить около 200 кубических метров. Делим на высоту потолков, например, 2,7 метра, и получаем, что эта печь может отопить где-то 60, 70, 75 метров. Масса печи Goodwin 135 килограмм. Это внушительная масса, но она не требует фундамента. Но не забудьте, устанавливается такая печь всегда на негорючее основание. Габариты печи следующие. Высота 70 сантиметров, ширина 60, глубина 40. Достаточно удобно. Все остальные характеристики вы можете увидеть на нашем сайте. Мы прикрепим ссылочку под это видео. Первое, на что обращает свое внимание при знакомстве с печью Goodwin, это великолепнейшее литье. Оно очень гладкое, оно очень тактильное и оно очень красивое. Если присмотреться, можно увидеть, как будто бы какие-то вкрапления блесток есть. Это немножко, может быть, показывается странным при описании печи, но тем не менее это придает некий такой интерьерный изыск. И это можно добиться только на оборудовании очень высокого уровня, что еще раз свидетельствует о том, что фабричный Китай – это вам не шутки. Подобный форм-фактор чугунной печи весьма узнаваем. Мы такое уже где-то встречали, да? То есть это такой приземистый печь-камин с большой вместительной топкой, достаточно мощный, с большим хорошим панорамным стеклом. Я припоминаю, что основным таким законодателем мод в этой тематике, наверное, был Йоту лет эдак 20 назад с моделью F3, который продавался реально широко и был очень популярен. Это норвежский бренд, который, к сожалению, сейчас не продается в России. Если вспоминать дальше, то очень мощно и широко был распространен польский бренд Kratky со своей моделью K9. Ну и дело недавнего прошлого – это франко-российское производство, компания Everest с ее моделью F12. Поэтому сравнивать эту печь нужно именно с этими моделями. Прогуляемся по экстерьеру печи. Как я говорил, форм-фактор достаточно понятный, известный. Что касается дизайна, то он достаточно строгий, лаконичный. Арки по бокам печи гармонируют с аркой дверцы. На фасаде печи мы видим 3 регулировки. Печь на невысоких ножках. Эти ножки, кстати, регулируются. Вы можете поймать тот самый правильный нулевой пол. Сверху плита, она ровная. Не сказать, что на ней можно готовить. Обычно на таких печах, в принципе, это не принято. Но, тем не менее, если вам хочется какого-то
драйва, действа в доме, вы можете спокойно подогреть на ней водичку, приготовить какую-то яичницу или какое-то простое блюдо. Сверху патрубок выхода дымохода, он переставляется, сзади тоже есть возможность подключения дымохода, но сзади подключать мы вам не рекомендуем, почему, скажу дальше. Перейдем к дверце. И первое, что мне лично бросилось в глаза, это необычная ручка. Ну, сама по себе она может быть и обычная, но открывается она в необычную сторону. Посмотрите, она открывается вот сюда. То есть обычно под правую руку удобнее, да, вот хвататься, открывать. Но и располагаюсь я необычно, это я не для видео здесь сижу, а потому что она так сконструирована, что отправляет пользователя немножко сбоку от печи. Потому что от стекла мы получаем достаточно серьезное инфракрасное излучение. Во-первых, мы руку можем обжечь, да, если будем держать ее так. Ну и, соответственно, пользователь, когда подкладывает дрова, тоже получает, ну, такую не очень приятную теплоту. Поэтому пользователя отправили в бок. Я открываю удобно вот так вот дверцу и спокойно подкладываю дрова. Дальше про эту ручку что хочется сказать. Она полая. Да, и здесь вот сверху есть такое отверстие, которое позволяет циркулировать воздуху. То есть она, по идее, должна меньше нагреваться. Но она металлическая, сомневаюсь, что это ее спасет. И пользоваться крагой здесь, я думаю, понадобится. Далее, очень интересный сам механизм этой ручки, ее запирания. Бросается в глаза, что сделан он очень необычно. То есть это прям какое-то вот изделие, какое-то решение, фрезерованная нержавеющая шпилька, резьба, вот такое вот колечко, все на шестигранниках, ну прям сделано очень культурно. Ну и мы понимаем, что сделано, опять же, это не просто так. Здесь вот специальная ложбинка, выемка для того, чтобы наша дверца очень плотно, вот так вот хоп, и притянулась. Очень приятный плавный ход, и ну прям вот чувствуется, когда закрылась. Для печи с высоким показателем эффективности это вот прямо, ну, must-have, что называется, правильная конструкция запирания двери, которая обеспечивает газоплотность. На самой двери мы видим, все сделано тоже по фэншую. Хороший пушистый шнурочек, который прилегает к специальной, так скажем, борозде на корпусе печи и обеспечивает ту самую газоплотность, про которую я говорил. И обращает на себя внимание еще вот эти вот, может быть, невидные детальки, но это вот именно то, что хочется видеть в том самом контексте философии бренда Greo. Это вот такие вот зажимы стекла. Они тоже сделаны из нержавейки, они фигурные, они, видно, правильно вырезаны, обработаны. Даже само отверстие под шестигранник имеет овальную форму, да, чтобы можно было это отрегулировать. И мы видим также и шнурочек под этим стеклом. Само стекло тоже, им даже не обрезаться, то есть видно, снята фаска, то есть видно, как правильно и хорошо это вырезано. Соответственно, ну, в совокупности мы получаем очень высокую культуру производства и ту самую заботу в деталях, о которой я говорил в самом начале ролика. Дальше по дверце. На дверце расположен один из этапов регулировки горения. Это подача воздуха на колосник. И тоже обращает на себя внимание вот такая вот хорошая, красивая, нержавеющая ручка. Плавный ход, нигде не закусывает, ничего не заедает. Достаточно серьезно перекрывает всю подачу воздуха. То есть, ну, опять же, да, это выглядит и работает очень, ну, так тактильно, здорово. Мне очень нравится. Внутри я удивился больше не тому, про что я буду дальше рассказывать, а вот таким вот мельчайшим деталям, как, например, вот этот вот зольник. Он очень массивный, он сделан, ну, такое ощущение вот из миллиметровой стали. Он прямо тяжелый, и он очень большой. И мы видим, что он погнут, заклепан, обработан. Сделаны вот такие вот скосы. Здесь вот меньше бортик, здесь вот больше. Ну, то есть ты прям вот берешь и маешь вещь. Хотя, казалось бы, это обычный зольник, который находится внутри печи, его никто не должен видеть. Но это прям вот здорово, это показатель качества. Я очень обращаю внимание на такие детали. Плюс, дальше я тоже буду рассказывать про футировку, но здесь она сразу вот просится к рассказу. Это дно, которое выполнено из термозащищающего материала вермикулита. Тот самый зольник, про который я говорил, он не скрежещет по металлу, он вот так вот плавно, как по маслу ходит. Ну, прямо вот приятно. Ну, и раз уж я заговорил про это, футированное дно отличает эту печь. Это редкость достаточно большая, в принципе, в печестроении. Для чего это сделано? Для того, чтобы все-таки температуру горения не рассеивать, чтобы не перегревался пол.
и чтобы дрова сгорали полностью. Но это тоже такое классное конструкторское решение. Ну, если уж я заговорил про футировку, обязательно имеет смысл рассказать, что да, это чугунная печь, но она и футирована, и не чугунными элементами, как это часто встречается, а именно вермикулитовыми. То есть вермикулит, он у нас здесь выступает как и теплоизолятор, и как катализатор горения, и как достаточно, такое интересное дизайнерское решение, потому что горение на фоне светлого вермикулита воспринимается тоже по-другому. Но самая главная его задача – это сохранение высокой температуры горения. При хорошей газоплотности эта функция отвечает за высокую эффективность, за то самое волшебное горение, про которое я уже неоднократно говорил. Поэтому вот такая деталь в чугунной печи – это очень интересное решение, на мой взгляд, которое говорит о том, что эти печи действительно другого уровня. То, что я сказал в начале видео, это какой-то новый уровень чугунных печей. Дальше, что я хочу отметить, это вермикулитовый отбойник, который здесь не один. Их здесь два. Он один вермикулитовый, извиняюсь, а второй он чугунный. Тем самым мы затрудняем выхлоп дымовых газов. Он делает большой зигзаг, такую букву S, и оставляет все тепло здесь. И как мы видим на тестах, которые мы тоже будем вам показывать, температура на дымоходе очень низкая, что говорит опять же о полном сгорании. И такая комбинация этих двух отбойников, она опять же говорит и показывает, создает то самое красивое волшебное горение. На задней стенке топки мы видим специальные отверстия. Но это тоже уже такой must-have, что называется, для современных печей. Это жиклеры для подачи воздуха на вторичное горение. Внизу есть регулировка, такая заслоночка, которая обеспечивает приток, вернее не она обеспечивает приток, она регулирует приток воздуха на горение. Чем больше вы ее открываете, тем больше воздуха поступает на горение. И, соответственно, если закрываете, то поступать воздух будет в меньшей степени. О чем еще хочется отдельно сказать, если мы смотрим внутрь топки. Это очень большой такой массивный колосник с прорезями по всей его площади. Для чего это сделано? Для того, чтобы в каждом уголке топки происходило горение. Такое горение наиболее эффективно. Я сталкивался с такими вещами, как маленький колосничок, который находится посередине. И, к сожалению, в таких печах в углах остаются угольки. То есть печи работают, сжигают, но не до конца. В таких печах с большими колосниками, с развитой площадью подачи воздуха с колосника, топливо сгорает полнее. Это можно будет увидеть после того, как вы оттопили и выгребаете только мельчайшую золу. Ну и небольшой экскурс по комплектации. Вот я зольник достал, все покидал, но на самом деле тоже приятный довесок. Вот такая вот крага. Она прямо очень плотная, такая мощная, что действительно будет безопасно и правильно пользоваться именно ей при эксплуатации печи. Далее идет вот такой чугунный ключ. Им удобно доставать зольник, есть специальный такой крючок. Ну и на самом деле эту верхнюю регулировочку тоже удобно им регулировать, потому что здесь высокая температура. Паспорт. И отдельно даже есть шестиграннички, подтянуть какие-то элементы. Вот они здесь все на шестигранниках собрано. И ножки тоже на шестигранниках. Я уже говорил о том, что ножки здесь регулируются, поэтому регулировать можно даже не отходя от трассы, что называется, тем шестигранником, который есть в комплекте. Приятные дополнения. Все это дело мы будем испытывать. Смотрите наше видео. У нас эта печка установлена в магазине на Выборгском шоссе. И там вы увидите все это дело в действии. Как этим пользоваться, как это горит, как это управляется. Так что welcome к просмотру. Дымоход у печи 150 мм. И как я говорил ранее, есть возможность подключения как сверху, так и сзади. Но если вы подключаете дымоход сзади, вы попадаете как раз таки между двумя отбойниками. Соответственно, работает только один. И эффективность печи снижается. Поэтому мы рекомендуем подключать печь Goodwin только сверху. А теперь мой любимый и, надеюсь, и ваш тоже блог, поговорим о цене. Цена на печь Greo Goodwin на 30% ниже, чем на самые популярные чугунные импортные печи. А для вас, мои самые внимательные подписчики, я приготовил сюрприз. Вы можете купить и еще дешевле эту печь, если скажете промокод TOR. Вы получите 5% скидки в любом магазине «Народный камин». Актуальная цена на печь Goodwin в описании
к этому видео на нашем сайте nkamin.ru. Акция действует до конца апреля 2024 года. Ну а подытожить наш бодрый разбор печи Goodwin от компании Greo хочется концентрации вашего внимания на самом главном ее преимуществе. То самое волшебное горение, которое достигается комбинацией технических ноу-хау и разработок, про которые мы сегодня говорили. Но не верьте мне на слово. Волшебное горение нужно увидеть самостоятельно. Приглашаем вас к просмотру нашей следующей серии о печи Goodwin, которую мы снимали в магазине на Выборгском шоссе, где она установлена в качестве основного источника тепла. Мы ее помучили, погоняли, порегулировали и насладились волшебным горением. Следите за обновлениями, ставьте колокольчик. Ну а с вами был Роман и теплых вам вечеров. Пока-пока.